Сейчас я скажу то, чего вы все давно ждали. Я поломала весь свой мотоцикл, поэтому мне нужны новые запчасти. Сейчас будем делать распаковку. Ссылку на магазин оставлю в описании. Заказать можно через Вайлдберрис, Озон, ВК или Телегу. Синие грипсы. Еще изначально сразу хотела такие поставить на мотоцикл, но тогда много было других доработок, поэтому все откладывала их на потом. С ними идут донаты. Мягкие колечки, которые одеваются на грипсы во избежание натертости в районе большого и указательного пальца. Знали ли вы про существование таких штук? Я узнала только недавно. Далее ведущая звездочка с 13 зубьями. Она усиленная и облегченная. И последнее — это трос сцепления, так как мой был поврежден. И трос газа надо поменять за компанию, чтобы подходил мне по цвету.